Помните, там еще звук такой был? Звук. 2,71 мегабайта, 1,41, 1,76, 1,56. Да, вас... Ты думаешь, что я совсем тупой или что? Да, попрыгунчик. Байнету 25 лет. Вместе с нашими друзьями из Хостербай мы решили узнать, помнят ли минчане, куда они дозвонятся по номеру 86100. Что это за штука и куда ее вставлять, и как звучит Аська. Тем, кто правильно ответит на наши вопросы, мы презентуем вот такие крутые майки от Хостербай. Погнали. Звуки с антивирусника, нет? Да, все правильно. Касперский. Сообщение. Так. ВКонтакте. Не ВКонтакте. ВКонтакте раньше. Раньше, чем ВКонтакте это было. Аська, что ли? Аська. Я такой старый, черт. Звук пока включается. Городской телефон нужно было ждать, пока мама поговорит. Да, это было романтично. Сидишь, ждешь, слышишь, как мама разговаривает с кем-то по городскому. Ты вскакиваешь, она кладет трубку, ты говоришь, мой интернет включаешь, он там, пока он наяривает, включается, ты успеешь что-то загружать, потом приходит батя, говорит, мне нужно позвонить. Но это было романтично, это было сложнее, чем сейчас. Ой, это вот зелененькая. Так. ICQ, что ли? Да. Yes! Я там мужа нашла. Мужа нашли в интернете? Что это? Привет, это дискета 3,5 дюйма. Сколько там памяти? 2,71 мегабайта, 1,41, 1,76, 1,56. Помнится мне в каких-то очень-очень древних системах, типа какой-то школы, ты приносил на дискете какие-то файлы. В универе не было, уже в школе, по-моему, мы на дискету что-то писали. Это Аська. Была Аська? Да, но я, по-моему, Мирандой пользовался. Ты думаешь, что я совсем тупой или что? Конечно, это шарик от мышки. Я много раз кидал его в голову разным людям. Ты что? Конечно, я знаю, что это такое. Первый интернет был Dial-Up, причем технология тогда покупки карточек, по которой было подешевле, я не освоил. И самое первое, это был стандартный телекомовский Dial-Up, который стоил овер до хрена. И потом бабуля орала, что типа ей подружане не может дозвониться, обсудить новости, потому что типа внучок в интернете. И самое интересное, что даже когда подруга просто не могла дозвониться, меня вообще в целом не было дома, бабушка все равно говорила, что это все равно я насидел в интернете. Ой, это Касперский. Да. Мы же с 90-х все знаем, да. Это подключение к сети. Да, точно. А сколько приходилось ждать? О, это по-разному. Бывало и по часу. Еще телефон не работал тогда. Что это такое? Ну так это жесткий диск. Ой, ну я не помню. Там, по-моему, одну игру можно было скачать на то время. Вообще минимальную, типа что-то такого. Миллионер там, ну. Аська? Пользовались такой? Нет. Я пользовалась. Мне уже было неинтересно. Я уже была замужем, у меня уже был ребенок, и мне совершенно это было неинтересно. Да. Ой, мой первый интернет, это когда сайт загружался от минуты до 5. Да, это был самый первый интернет. Большие квадратные мониторы, голубой экран, темно-синий, серые буковки. Это, я знаю, встречался с компьютерами 90-х годов, и это от старой мышки, да, вот этот вот, получается, шарик, чтобы крутить. У меня у самого мышка такая, где-то там валяется, наверное, в деревне уже просто, там, на даче. Покажите, конечно. Жесткий диск 1,44 мегабайта. Флопик, но я даже клип помню в молодости на компьютере Red Hot Chili Peppers. Первый на 10 частей разбивали и собирали потом. На 10 дискет? На 10 дискет и собирали в один клип. Первый интернет был Dial-Up, 56 килобит в секунду, но там скорости было значительно меньше. Качали песни оттуда. Одна песня, минут 10. 25 лет белорусскому интернету. Вообще не в курсе, не понимаю. Не сидите в интернете вообще. Так, шарик какой-то. А от чего он может быть? Ну, от мышки, скорее всего, я так понимаю, да? Да, от все старик. верно. Тест на возраст, да, было, конечно. Это же Аваз, да? Или Касперский? Касперский, по-моему. Да, Такой. вас... Слушайте, мой первый интернет был вообще жесткий. Это были карточки. Я просто с России как бы переехал сюда. Нужно было с карточки закидывать, и у тебя было там определенное количество финансов, которые потом впоследствии кончались. Тебе нужно было опять идти закидывать. И это буквально
Ты загружаешь ее 2 минуты в интернете и просто все, и хана. Было пару раз, да, что влетали в долги, но потом все это кончилось, да, как-то перешло все на нормальный интернет, более-менее адекватный. Что это такое? Это попрыгунчик? Что это за хрень? Шарик. А чего шарик? От компьютера? Что это? Дискета, да? Да. Знакомое что-то. Что может с компьютером быть связано, чтобы вот такой сигнал подавался? Он вставляет это вот эту штуку черную. Аська. Сообщение. Сестра пользовалась. Старшая, да? Да. Это что, весь файл? Да. Не знаю, ну свинья визжит как. Ну откуда это может быть? Не помните, не встречались? Ну не знаю. Ну, какая-то плохая игрушка сломана, не знаю. Тетрис сломался. Ну, я долго просил папу подключить, на самом деле, потому что у меня только в 4 классе интернет появился, уже у всех моих друзей был. Но я в основном по учебе. Я там, то есть, в социальных сетях даже не сильно сидел. Ой, в 10-м. Ой, знаете, тогда уже хороший интернет был по сравнению вот с этим. По-моему, вы не того человека спросили. Я помню, что когда я еще была совсем маленькая, это был такой провод, который подключался к компьютеру. Потом это были флешки, типа Велкома или МТС, а потом уже Белтелеком, ну, беспроводной. Из Варкрафта, что ли, второго? Ну, это ошибка. ICQ. Вот, правильно. Ну, мы сами из Могилева, была такая чатка могилевская. Ну, вот, типа, того же скайпа, только упрощенный. Вот с него и начинался. У меня интернет на нас ВКонтакте. А как вы тогда про Аську помните? Это же старшая история. Да, это просто звук, он уже въелся в память.